Эх, смотрю я на этот дождик и думаю, какая у меня жизнь будет, когда я буду играть в Майнкрафт сильно, в настоящий Майнкрафт модами. Наверное, такая же, да? О, ребят. А вы уже тут? А я не знаю. Просто у меня дождь начался и... Ну, вот так вот. Блин, еще и ночь. Ладно, лягу спать. О! Что? Ребята, вы слышали? Наверное, вы не слышали, но мне кто-то стучится. Не, я не буду его открывать. Ну, вы, наверное, не слышите, но я слышу. И это очень правда. Я правда слышу что-то, будто мне кто-то стучится прям в 2 часа ночи. Видите, как уже темно? Я не знаю. Может, не надо? Ладно, кто там? Никого. Ладно, я лягу спать. Боже, я не могу заснуть из-за этого шума. Я не буду открывать дверь, просто говорить, кто там. А то опять, наверное, держители троллят. Давайте посмотрим, сколько сейчас времени. Сейчас 3 часа ночи. Так. Ничего. У меня есть топор. Быстро. Говори, кто ты, или я тебя убью. Если ты так хочешь узнать, кто я, открой дверь. Ладно. Я полицию вызову. Быстро говори, кто ты, что ты и откуда ты. Ну, если не хочешь открывать дверь, если хочешь по-хорошему, буду к тебе по-плохому. Я сейчас буду открывать огонь. Быстро открывай дверь. И руки за спину. Ладно. Кто там? Блин, ребят, мне страшно. Давайте я лучше позвоню полиции. Абонент позже. В этой деревне интернет есть. Он, наверное, интернет включил. Открывай быстро, даже огонь поставлю. И руки за спину, или за голову, или вообще убери топор. И телефон тоже. Ладненько. Никого нет. О боже. Я встала. Кто это был? Я даже не заметила. Я уже спать лягу. Чем? Не сонность. Нет, ребят, я не могу просто заснуть. Я просто встала в этот уголок, села на кровать и не выхожу ни из дома, ни вообще не двигаюсь.
Не-не, я лучше сидеть буду. Ребята, вот такое видео получилось ночное. И я не знаю, кто это. В следующей серии мы будем разбираться, кто это. Открой. Все, ребят.